Вот не знаю, хорошее мероприятие, тема мероприятия или плохая, но мы общались до матча с Александрией. Я говорил, что если команда результат не покажет, то команду будут ожидать серьезные изменения. И, скорее всего, команда полностью изменит ракурс в подборе игроков и в подборе тренерского состава. Матч с Александрией отыграли, в принципе, достойно. Вы видели, что сражались, по крайней мере сражались. Была воля к победе. Но потом были два следующих матча, были суммы, 1-0 мы проиграли. И был Горняк, вот совсем недавно, 2-0 мы выигрывали. Потом удаление у Горняка. Мы играем в, 10, в 11 человек против десятерых и пропускаем два мяча, счет 2-2. Я считаю, это неудовлетворительная игра. И поэтому, вы все помните, что после, игр, после игры с Александрией мы попрощались сразу с тремя игроками. Как ни прискорбно об этом говорить, но они на карандаше уже были еще раньше, просто этот шаг был сделан тогда именно. А сегодня я вам хочу зачитать фамилии шестерых людей, с которыми Зирка прощается сегодня. Ну, уже попрощалась. Фамилия первая ⁇ Бузник Анатолий Иванович. Фамилия вторая ⁇ Казаченко ⁇ вратарь. Фамилия третья ⁇ Рожок Сергей ⁇ опорный полузащитник. Фамилия четвертая ⁇ Вадим Родина ⁇ защитник. Фамилия пятая ⁇ Иван Рудницкий. Полузащитник. Фамилия шестая. Сакуренко. Полузащитник. Из шести человек пятеро футболисты. Футболисты основного состава. Все они играли и в сумах, все они играли и в игре с Горняком. Буквально 15 минут назад у меня состоялся разговор с ребятами. Они просят, дайте шанс, дайте шанс, дайте шанс. Не могу давать шансы уже. Просто не могу. Кредит доверия исчерпан на сегодняшний момент. К сожалению. Недавно, где-то неделю назад, я по телефону давал интервью на газете ⁇ Футбол ⁇ или Украинский футбол ⁇ и я сказал, что мне не нравится чехарда с тренерским составом, которая происходит у нас сейчас за последние лет, за последние три года. Давайте вспоминать Жабченко, Евтушенко, Близнюк, Федоренко, сейчас Бузник, пять человек за, за три года. Это, конечно, показатель приблизительно такой, как при Ельцине, наверное, менялись премьер-министры в России. Но вынужден констатировать тот факт, что вот все потуги руководящего состава, они все сводятся, к сожалению, на нет, э, какими-то, не знаю, совпадением звезд. Не так звезды сложились, что мы так сыграли плохо. Э, какими-то непонятными доводами. Значит, э... Что касательно Анатолия Ивановича, я свое мнение к нему как к специалисту я не меняю. Я считаю его высококлассным специалистом, высококлассным специалистом. И поверьте, когда в прошлом году он пришел, и была у нас серия из семи игр, по-моему, или из шести, которые пять мы выиграли, одну, по-моему, проиграли, во мне зародилась надежда, что наконец-то вот пришел тот человек, который будет стоять у руля этой команды долго, и с которым мы будем строить нашу команду вместе долгие годы. Ну вот, к сожалению, опять не сошлись звезды, и мне приходится эту чехарду с тренерским составом продолжать. Что я хочу самое главное сказать? Мы не меняем курс, мы идем на премьер-лигу однозначно. В этом году, скорее всего, это уже, к сожалению, наверное, не получится. Мы видим это по турнирной таблице. Я хочу перед всеми за это извиниться. Почему? Потому что еще три года назад я обещал, что через три года команда будет в премьер-лиге. Поэтому я э, с... Глубокой болью в сердце, извиняюсь перед всеми болельщиками Кировоградского футбола за то, что в этом сезоне это не произойдет. Но при этом я хочу сказать, что курс мы все равно держим на Премьер-лигу, но немножко переформатируем сейчас свою концепцию. Мы вернемся к той концепции, которая была у нас в 90-е годы, которая была при Союзе. Мы будем привлекать сейчас местных футболистов в первую очередь. Вы знаете, какие талантливые футболисты у нас есть на сегодняшний момент и в резерве первой команды, и которые играют за вторую команду. К сожалению, вот почему-то ни один из тренеров, который приходил при мне, не хотел использовать кировоградских футболистов. Я вам скажу откровенно. В период близнюка, в период близнюка, вот мы руководящим составом просто заставили близнюка поставить Фатеева играть, попробовать сыграть в основном составе. Посмотрите на Фатеева сейчас. Он основной игрок состава первой команды. И я думаю, что никто не будет спорить с тем, что этот молодой кировоградский футболист отдается с полной отдачей на поле, выкладывается каждый матч. Чего, к сожалению, не скажешь о приезжих футболистах. Поэтому с приезжими футболистами мы с сегодняшнего дня начинаем очень избирательно, очень избирательно подходить к подбору приезжих футболистов. У нас есть на сегодняшний момент защитник Кривошей, который абсолютно достойно может сыграть на позиции центрального защитника и на позиции опорного полузащитника. У нас мы ни в коем случае не прощаемся с Олегом Допилкой, который тоже мы видим, что выкладывается на все 100% в каждом матче. И у него это жесткие подкаты, он не жалеет себя, он готов отдаваться команде, он в команде остается. В команде остается вратарь Паштаренко. И мы хотим подтянуть двух наших со всех, совсем юных вратарей. Это Лепка и Сидельник. Сидельников. Это молодые парни, это молодые парни. Но надо давать им шанс. В конце концов, мы не играем на сегодняшний момент в Премьер-лиге, мы играем в первой лиге, и поэтому здесь есть возможность для роста. И надо давать молодым ребятам эту возможность играть. У нас есть э, очень много футболистов, которые играют сейчас во второй команде, которым не дают возможности раскрыть свой потенциал. Тот же Рыбалка, тот же Осипенко, тот же Килык, который э, играет на позиции. Э, правого защитника. Значит, у нас есть кем играть. И я думаю, что э, футболисты кировоградцы, а самое главное, тренер кировоградец с сегодняшнего дня э, тренером, главным тренером команды «Звезда» назначается Самир Назимович э, Гасанов. Гасанов, я прошу прощения, Самир Назимович Гасанов, и э, помощником главного тренера назначается Лаврененко Сергей Дмитриевич. Дмитриевич. Я думаю, тоже кандидатура для вас известна. Значит, вот в таком русле мы переформатируем нашу команду. Хватит засилия э, других игроков из других городов, будем строить свою команду на кировоградских футболистах, то, что я говорил изначально. У нас сейчас подросли уже много возрастов из академии, то есть им еще нужно будет зерка 3, зерка 2 обтереться, но есть люди на будущее, есть перспектива. Это не говорит о том, что мы прекратим вести селекционную работу в плане точечном, я имею в виду в плане точечном, но глобально мы теперь хотим сделать ставку на Кировоградский футбол, на кировоградских тренеров и на кировоградских э, игроков за сим все.